Псалом 37, Псалом Давида, воспоминания. Господи, не ярость Твоя обличай меня, и не во гневе Твоем наказывай меня, ибо стрелы Твои вонзились в меня, и рука Твоя тяготеет на мне. Не целое место плоти моя от гнева Твоего, нет мира в костях моих от грехов моих. Ибо беззаконие мои превысили голову мою, как тяжелое бремя тяготели на мне. Смердят гноятся раны мои от безумия моего. Я согбен и совсем поник, весь день сетую хожу, ибо числа мои полны воспалениями, и нет целого места в плоти моей. Я изнемог и сокрушен чрезмерно, горячо и терзание сердца моего. Господи, пред Тобой все желания мои, и воздыхание мое не сокрыто от Тебя. Сердце мое трепещет, оставила меня сила моя, и свет очей моих, и того нет у меня. Друзья мои и искренние отступили от язвы моей, и ближние мои стоят вдали. Из же души моей ставят сети, желающие мне зла, говорят о погибели моей, и замышляют всякий день козни, а я как глухой не слышу, как немой, который не открывает уст своих. И стал я как человек, который не слышит и не имеет в устах своих ответа. Ибо на Тебя, Господи, уповаю я, Ты услышишь, Господи, Боже мой. И я сказал, да не восторжествуют надо мной враги мои, когда колеблется нога моя, они величаются надо мною. Я близок к падению, и скорбь моя всегда предо мною. Беззаконие мое я сознаю, сокрушаясь о грехе моем, а враги мои живут и укрепляются, и умножаются навечно и без вина. И воздающий мне злом за добро, враждует против меня за то, что я следую добру. Не оставь меня, Господи, Боже мой, не удаляйся от меня, поспеши на помощь мне, Господи, Спаситель мой. Аминь.